Начну с того, что мне на ремонт попала камера А6500. Первое, что я сделал, попытался найти обзор на YouTube, как правильно разобрать эту камеру, но, к сожалению, ничего не нашел. Поэтому решил записать это видео. Надеюсь, оно будет для кого-нибудь полезным. В камере была проблема с чтением карты. Владелец рассказал мне, что имел неосторожность неправильно ее вставить и, скорее всего, погнул ножки контактов. Ну что ж, давайте приступим. Посмотрите на видео, какие винты вам нужно открутить для того, чтобы снять верхнюю крышку от камеры вместе с LED-дисплеем. Еще один винт находится внутри отсека для вспышки. Обратите внимание, что один винт утоплен внутри посадочного места для LED-экрана. Винт выкручивается очень туго. Будьте осторожны, чтобы не сорвать его головку. Выкручиваем винт на боковой панели. Внутри будет еще один, который тоже нужно будет открутить. Некоторые винты, которые вам придется открутить, находятся внутри батарейного блока. Снимая крышку, будьте осторожны, чтобы не повредить два шлейфа. После того, как вы отсоедините шлейфы и снимете верхнюю крышку, нужно будет открутить винты на медном радиаторе. Снимая радиатор, вам придется приложить некоторые усилия, так как он немного приклеен к процессорам платы. Я разбирал камеру в первый раз и предположил, что возможно придется снимать материнскую плату, поэтому вывернул винты, которые ее крепят, и снял несколько шлейфов. Как оказалось впоследствии, этого можно было не делать.
Чтобы добраться до батарейного блока, мне пришлось снять еще одну крышку с камеры. Для этого выкручиваем оставшиеся винты внутри батарейного блока. Обратите внимание, в каких местах они находятся, чтобы ничего не пропустить. Снимая крышку, будьте осторожны, чтобы не повредить шлейфы. Далее снимаем верхнюю часть камеры. Посмотрите, какие винты вам нужно открутить для этого. Обратите внимание, что еще один находится внутри отсека для вспышки. Открыть вспышку можно, приложив небольшое усилие вот на эту ножку. Снимая крышку, будьте осторожны, чтобы не повредить шлейфы. Для того, чтобы полностью снять батарейный отсек, вам нужно частично снять шлейф, который на нем крепится. Будьте предельно осторожны, чтобы не повредить его.
Аккуратно освободите все провода, которые соединены с батарейным блоком. Снимите блок конденсаторов. Открутите винт боковой панели. Аккуратно снимите батарейный блок, чтобы не повредить шлейфы. Осторожно отсоедините шлейфы и выньте батарейный блок. Как оказалось, проблема была в контакте. Одна ножка не соединялась с контактом флеш-карты. Аккуратно поджав контакт и проверив, соединяется ли он с картой в данный момент, я начал сборку камеры.
После сборки и подключения камеры вам придется ввести дату, язык и некоторые настройки заново. Как вы можете видеть, сейчас камера работает в нормальном режиме. Если вам понравилось это видео и информация была для вас полезна, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Спасибо за просмотр.